Так, я даже... О, подожди, ага. Пойдет, чтобы оно не сорвало. Так, в общем, Да я её сниму. Не, что показать? Я покажу, как она ездит, Руста. Оставь ее, ага, да. Вот, чтобы сейчас... В общем, появился скрип в этом месте. Сейчас я его покажу. Когда... Это как называется, Руста, финиш? Салазка. Вот она ездит. Сейчас, чтобы было видно. Вот по этому месту катаются вот эти пластиковые опоры. И возникает скрип. Сейчас видно смазано этим силиконом, да, смазали мы. Да. И скрип пропал при поднятии окна. Да, но вот здесь. хороший. Сейчас смазкой я смажем, Да. в принципе, будет видно. Вот. А ну-ка сейчас подними, опустируйся, посмотри, что она. Ага, вот видишь, она ездит по этому месту. Скрип полностью пропал. Ну, в принципе, такой проблемой решается, убирается проблема скрипа.